Здравствуйте, дорогие мои! Доктор Сергей на связи. И сегодня мы поговорим о том, что многие из вас считают обыденностью, почти шуткой, а я называю это миной замедленного действия под вашим здоровьем. Речь пойдет о храпе. Ох, сколько раз я слышал: «Да что вы, доктор, храп — это же нормально, мой дед всю жизнь храпел и ничего, мой муж так спит, ну особенность такая, возраст». И вот тут-то я и хочу вас остановить. Хватит верить в эту сказку. Вы привыкли думать, что храп — это всего лишь неудобство для того, кто спит рядом, или в крайнем случае повод для шуток за столом. А вот и нет. Это не мило, это не просто громкий звук. То, что вы годами считали досадной мелочью, а порой и поводом для гордости, у меня такой богатырский сон, что дом дрожит. На самом деле тихий, безжалостный убийца вашего здоровья, который работает каждую ночь, пока вы спите. Ваш храп, уважаемые мои, это не песни и не музыка ночи. Это истошный, набатный сигнал СОС, который ваш организм, и в первую очередь ваш мозг, отчаянно посылает вам каждую ночь. Это крик о помощи, который вы привыкли заглушать, подтыкая подушки под голову или просто игнорируя, потому что так всегда было. Вы замечали, что по утрам вы не чувствуете себя отдохнувшими? Давление скачет, голова чугунная, память подводит. Вы связываете это с возрастом. А что, если я скажу вам, что корень многих ваших проблем лежит именно в этом ночном звуковом сопровождении? Хватит закрывать на это глаза и привыкать к нормальному храпу. Хватит травить свой мозг кислородным голоданием ночь за ночью. Пора, наконец, узнать правду и начать действовать. Ваш организм заслуживает спокойного, здорового сна, а не ежедневной борьбы за каждый вдох. Мы будем разбираться, почему храп — это не просто звук, а серьезный звоночек, который нельзя игнорировать. Ну что, уважаемые мои, давайте поговорим про то, что многие из вас считают просто громким сном или мужик устал, вот и храпит. Я вам прямо сейчас скажу, ваш храп — это не шутки. Это, дорогие мои, самый настоящий крик о помощи от вашего собственного организма, который каждую ночь находится в состоянии медленного, но верного удушья. Вы вообще понимаете, о чем идет речь? Ваш мозг задыхается каждую ночь. Представьте себе такую картину. Вы ложитесь спать, закрываете глаза, надеетесь на отдых. А в это время ваше горло, вместо того, чтобы быть открытой, широкой дорогой для воздуха, начинает сужаться. Оно сжимается, как старая, давно нечищенная и забитая труба, по которой вода еле-еле просачивается. Вот так и воздух, он не проходит свободно. Ему приходится пробиваться с таким усилием, что все вокруг сотрясается от этих звуков. И этот звук, этот самый храп — это не что иное, как отчаянная попытка вашего организма протолкнуть хоть немного спасительного кислорода. А теперь самое страшное — ваш мозг. Ваш главный мотор, ваш центр управления всем телом, который должен бы ночью отдыхать и восстанавливаться, в этот момент не получает достаточно кислорода. Каждую ночь. Понимаете? Это как если бы вы постоянно, методично, медленно, но верно придушивали свой собственный организм. Не до конца, конечно, но так, чтобы ему постоянно не хватало воздуха. Мозг вместо того, чтобы перезагружаться и набираться сил, находится в состоянии хронического стресса и кислородного голодания. Он паникует, он бьет тревогу. Организм, находясь в этой панической ситуации, когда кислород вот-вот совсем перекроется, будет вас. Да-да, именно вас. На доли секунды, на мгновение, чтобы вы смогли сделать спасительный вдох, чтобы ваше горло на секунду расслабилось и воздух прошел. Но самое коварное здесь то, что вы этого даже не помните. Вы мгновенно проваливаетесь обратно в сон, даже не осознав, что только что были на грани удушья. И так десятки, а то и сотни раз за ночь.
В итоге вы не отдыхаете, дорогие мои, вы не восстанавливаетесь, вы каждую ночь выживаете. Ваш организм вместо того, чтобы заниматься ремонтом и перезагрузкой, тратит все силы на то, чтобы просто не задохнуться. И потом вы удивляетесь, почему утром вы просыпаетесь разбитыми, будто мешки всю ночь таскали. Почему голова тяжелая, как чугунная, и в ней этот самый туман, когда сосредоточиться невозможно. Почему память подводит, а давление скачет? Да потому что ваш мозг не получает нужного питания. Он голодает по кислороду, по самому необходимому топливу. То, что вы считали просто досадным звуком, на самом деле это верный признак того, что ваш главный мотор каждую ночь работает на износ, в критическом режиме. Хватит травить себя этим постоянным кислородным голоданием. Хватит игнорировать этот серьезнейший симптом. Это не просто храп, это серьезная проблема, которая медленно, но верно разрушает ваше здоровье. Это не шутки, это реальная угроза вашему мозгу и всему организму. Итак, дорогие мои, уважаемые пенсионеры, мы с вами уже выяснили, что ваш храп – это не просто звук, не безобидная привычка, а самое настоящее кислородное голодание мозга. Мозгу не хватает воздуха, он задыхается, пока вы спите. Но к чему же приводит это постоянное ночное удушье, спросите вы? А вот тут начинается самое интересное, и поверьте, приятного мало. Каждый храп, каждый этот грубый звук – это по сути настоящий удар по вашему сердцу, по вашим сосудам и, что самое страшное, по вашей памяти. Вы говорите, у вас скачет давление то вверх, то вниз, как на американских горках. Поздравляю, или точнее сочувствую. Ваш храп – один из самых главных и коварных провокаторов этого безобразия. Вы думаете, это просто возраст? Нет. Во время каждого приступа удушья, когда вы храпите и перестаете дышать, ваш организм в панике выбрасывает в кровь огромные дозы гормонов стресса, адреналина, кортизола. Зачем? Чтобы разбудить вас, заставить сделать вдох. И каждый такой выброс – это резкий скачок давления. Вы представляете? Ночью, когда организм должен отдыхать и восстанавливаться, он получает мощнейшие стрессовые удары. И так ночь за ночью, год за годом. Ваше сердце, уважаемые мои, оно просто работает на износ, как старый мотор, которому постоянно не хватает топлива или, в нашем случае, кислорода. Оно отчаянно пытается прокачать кровь, но кислорода в ней меньше, чем нужно. Ему приходится трудиться в 2, а то и в 3 раза усерднее, чтобы хоть как-то обеспечить клетки тела, особенно мозг, необходимым питанием. Разве это нормально? Разве это отдых? А что происходит с вашими сосудами? Ах, эти наши многострадальные трубы, по которым течет жизнь. Они страдают от этих постоянных стрессов не меньше сердца. Каждый скачок давления, каждый гормональный удар – это микротравма для стенок сосудов. Они теряют свою эластичность, становятся хрупкими, жесткими, покрываются бляшками, как старые водопроводные трубы, ржавчиной. И вот вам, пожалуйста, привет атеросклероз. Привет повышенный риск тромбов. То, что вы годами списывали на возрастные изменения, на самом деле ускоряется и усугубляется вашим храпом. Вы буквально разрушаете свою сосудистую систему, пока спите. Идем дальше. Вы забываете, куда положили ключи? Не можете вспомнить, что собирались сказать минуту назад? Не списывайте все на возраст, пожалуйста. Это самое легкое объяснение, но оно далеко не всегда верное. Храп, а точнее то самое кислородное голодание мозга, которое он вызывает, серьезнейшим образом ухудшает вашу память и концентрацию внимания. Мозгу нужен кислород каждую секунду, а ночью, во время храпа, он его недополучает. Представьте, что вы отключаете электричество в доме на несколько секунд каждые несколько минут. Что произойдет? Техника начнет сбоить, а некоторые приборы и вовсе сломаются. То же самое происходит с вашими мозговыми клетками. Они просто повреждаются от хронического кислородного голодания. И это, дорогие мои, прямая дорога к увеличению риска инсультов. Потому что мозг, ослабленный хроническим кислородным голоданием, и сосуды, поврежденные постоянными стрессами, это идеальный шторм для катастрофы. А про сахарный диабет 2 типа и лишний вес я вообще молчу. Они идут, что называется, рука об руку с плохим сном и храпом.
Когда организм находится в постоянном стрессе из-за нехватки кислорода, нарушается выработка и чувствительность к инсулину, меняется гормональный фон, ответственный за аппетит и насыщение. Вы начинаете больше есть, организм запасает жир, метаболизм замедляется. И вот вам замкнутый круг. Лишний вес провоцирует храп, а храп усугубляет лишний вес и диабет. Поймите, то, что вы считали просто возрастом, просто своими болячками, на самом деле не просто ускоряется, а провоцируется и усугубляется вашим храпом. Это не просто неудобство для ваших близких. Это прямой путь к серьезным, порой необратимым проблемам со здоровьем. Хватит травить себя этим ночным удушьем. Пришло время посмотреть правде в глаза и начать действовать. Ну что, дорогие мои, напугал я вас своим рассказом про храп и кислородное голодание, которое медленно, но верно разрушает ваш мозг и весь организм? Признайтесь, ведь не раз слышали от родных или сами замечали, что храпите, а потом отмахивались, мол, ерунда, просто устал, или дед всю жизнь храпел и ничего. Так вот, ничего — это очень громко сказано. И если до этого вы просто жили с этой особенностью, то теперь, когда вы узнали всю правду, сидеть сложа руки и паниковать – это последнее, что вы должны делать. Доктор Сергей не для того вас тут собрал, чтобы вы в уныние впадали. Мы будем действовать. Прямо сейчас, без промедлений. Первое, что вы можете сделать, не вставая с дивана, это пересмотреть свою позу для сна. Вот представьте себе шланг, по которому вода течет. Если он перегнулся, вода еле капает, верно? Так же и с вашими дыхательными путями, когда вы спите на спине. Все расслабляется, язык западает, горло сужается, и вот вам, пожалуйста, симфония храпа и удушья. Ваши легкие борются за каждый глоток воздуха, мозг стонет от недостатка кислорода, а вы утром просыпаетесь, как будто вагоны разгружали. Попробуйте спать на боку. Это элементарно, Ватсон, просто повернитесь. Часто этого простого движения достаточно, чтобы расправить дыхательные пути, чтобы воздух пошел свободно, без заторов. Ваши легкие скажут вам спасибо, а мозг наконец-то получит свою порцию кислорода, которую он заслуживает. А теперь поговорим о другом помощнике, которого вы, быть может, частенько используете перед сном. Я говорю про вечернюю рюмочку для расслабления или про те самые снотворные, которые помогают заснуть. Ох, дорогие мои, вот тут вы себя сами в ловушку загоняете. Вы думаете, что расслабляете нервы, а на самом деле расслабляете мышцы. И не только в голове, но и в горле, в языке, в гортане. Представьте, что эти мышцы – это стенки трубы. В норме они держат форму, но выпив алкоголя или приняв снотворное, они становятся вялыми, обмякшими, как старая резинка. И вот эта труба начинает просто-напросто схлопываться под собственным весом, перекрывая доступ кислорода. Храп усиливается, а мозг, вместо того, чтобы отдыхать, борется за каждый вдох. Какое уж тут здоровое утро! Это не отдых, это медленное удушение в течение ночи. То, что вы считали лекарством или безобидным ритуалом, на самом деле яд для ваших дыхательных путей и вашего мозга. Хватит травить себя этим помощником, который на деле только усугубляет вашу проблему и приближает вас к гипертонии, инсульту и деменции. Но все эти полумеры – это лишь верхушка айсберга, дорогие мои. Если храп – это ваша постоянная музыка по ночам, если вы просыпаетесь разбитыми, а днем клюете носом, то пора, нет, не так, необходимо обратиться к специалисту. И не надо мне тут про «само-пройдет», про бабкины примочки или про то, что дед всю жизнь храпел и ничего. Ваш дед, возможно, не знал, что его храп был бомбой замедленного действия, а вы теперь знаете. Это не пустячок, не особенность организма. Храп, особенно с остановками дыхания, это серьезное медицинское состояние, которое требует профессионального подхода. Искать ответы в интернете или слушать советы соседки – это как чинить сложный мотор кувалдой, бессмысленно и опасно. Вам нужен не просто терапевт, хотя начать можно и с него. Вам нужен лор. Он проверит, нет ли физических преград в носоглотке, полипов, искривления перегородки, увеличенных миндалин. А еще лучше – сомнолог. Да-да, есть такие врачи, которые занимаются исключительно проблемами сна.
Они проведут специальную диагностику, такую как полисомнография, выяснят истинную причину вашего храпа и подберут адекватное лечение. Это может быть и специальное устройство, которое помогает дышать ночью, СИПАП-терапия, и ортопедические приспособления, и даже небольшая операция, если это необходимо. Но главное, это будет профессиональное решение вашей проблемы, а не гадание на кофейной гуще. Не ждите, уважаемые пенсионеры, пока ваш организм даст очередной сбой, пока давление подскочит до небес из-за хронического стресса и недостатка кислорода, пока сердце начнет барахлить от постоянных перегрузок, пока сахар перестанет слушаться вообще. Кислородное голодание мозга ночью – это постоянный стресс для всего организма, это износ всех систем, это прямой путь к инсульту, инфаркту, деменции. Вы же хотите жить активно, радоваться внукам, а не сидеть в четырех стенах, верно? Так действуйте, начните с малого, но главное – дойдите до врача. Это ваша жизнь, ваше здоровье, и только вы можете принять решение продолжать травить себя недостатком кислорода или, наконец, дать своему организму дышать полной грудью. Выбор за вами, дорогие мои, но я искренне надеюсь, что вы выберете здоровье и долгую полноценную жизнь. И вот тут, дорогие мои, я хочу, чтобы вы хорошенько меня услышали. Хватит уже жить по принципу «так всегда было» и «что поделаешь, возраст». Ничего подобного. Ваше здоровье, уважаемые пенсионеры, никуда не ушло. Оно просто ждет, когда вы, наконец, возьмете его в свои руки. Хватит терпеть эти ночные мучения, когда вы задыхаетесь, а утром просыпаетесь, как будто всю ночь вагоны разгружали, с тяжелой головой, разбитые, без сил. Вы что думаете, это нормально? Вы заслуживаете просыпаться бодрыми, полными энергиями, с ясной, светлой головой, готовыми к новому дню. Вы думаете, ваш храп – это просто досадное неудобство для домашних? А я вам скажу, это ваш организм, а точнее ваш мозг кричит о помощи. Он задыхается, он голодает каждую ночь. Это не шутки, это не просто громкий звук. И как только вы, наконец, решите эту проблему, как только избавитесь от храпа, вот тогда вы увидите, как заиграет ваша жизнь новыми красками. Давление перестанет скакать как сумасшедшее, потому что мозг больше не будет паниковать от нехватки кислорода. Голова ваша просветлеет, вы снова начнете соображать четко, память улучшится. А уж энергии прибавится столько, что вы сами себя не узнаете. Не откладывайте это на потом, дорогие мои. Сделайте этот первый, но такой важный шаг уже сегодня. Позвольте себе снова дышать полной грудью, свободно, глубоко, даже во сне. Позвольте вашему мозгу наконец-то получить тот живительный кислород, который ему так нужен. Начните жить по-новому, с легкой головой и полным сил. Вы можете это, вы заслуживаете этого.